Ребята, сломали во дворе вольеры. Видите? Вот здесь сломали. Вот здесь два сломали. Все, друзья. Слава Богу. Эти сломаем чуть позже. Здесь сломали. Оставили только навес, чтобы складывать опилки. Переноски пока. Здесь тоже со временем сломаем. В самую последнюю очередь. Так что, друзья, вот столько железа поснимали с крыш. Но оно пригодится. Доски, значит, складываем. Все это будет вывозиться, ребята. Будут вывозиться будки. Все потихонечку будет вывозиться. Сетки вот так, даже кусочки сетки мы сворачиваем и тоже будем вывозить. Здесь малыши. Малышей в последнюю очередь, потому что их надо привить. И только потом они поедут. Друзья, я благодарю вас за помощь. Огромное, огромное вам всем спасибо. Ну что, ребята, с Богом! С Богом, мои хорошие! Так. Ну вот, ребята, еще одна партия уезжает. Спасибо вам огромное, друзья. Спасибо. Друзья, вчера уехало 35 собак. Ребята, счастье, вот, ну просто счастье от того, что еще кто-то спасен. Осталось совсем немного. Остались инвалиды, остались мамы с малышами, остались старики. Я думаю, что нам понадобится еще самое большее, это два рейса. Два рейса на вывоз наших животных. Но проблема в другом, друзья. Сегодня мы взяли в долг корм. Опять взяли его у Андрея Воронина, у нашего дилера. Но мы не можем вывозить только собак и радоваться этому, а вывезя на новое место, оставить их голодными. Все взаимосвязано. Я прошу вас меня понять. Приют переезжает. Мы переживаем очень страшное время. Очень тяжелое и напряженное. И нам нельзя забывать о том, что животные продолжают лечиться, и их надо кормить. Хорошие мои родные, вы необыкновенные, вы замечательные, чудесные друзья. И я вот от всей души просто кланяюсь вам в ноги. Спасибо, мои хорошие. Спасибо вам за то, что вы рядом, за то, что вы есть, за то, что вы прониклись, за то, что вы нам помогаете. Дай вам Бог всего хорошего. Вот дай вам Бог того, чего вы сами себе хотели бы пожелать. Все самое светлое, самое красивое, что есть в этом мире. Пусть оно будет у вас, в ваших семьях. Спасибо, мои родные. Спасибо и стойте с нами до конца. Осталось совсем немного. Совсем-совсем немного. И я очень надеюсь на вашу поддержку. Очень. Спасибо вам, мои родные. Спасибо за помощь. Благодарю вас за дружбу.